Сережа ветку нашел для декора. Вот это веточка. Пахнет. А это что за дерево? Сосна. Это дерево, рядом с которым мы снимали девчонок. Оно уже все, к сожалению, погибло. Кора осыпалась, а недолго осталось бедному. Такое красивое, такое живописное. Для домашнего декора потные шишечки собрали. Объедают. Белки постарались. И кукуруза. Белки на пляже. Собираешься вставать? Какую мы корягу тут повесили. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, какая красота. Уре! Vas-y, уре! Здесь. Это вот
Лайсик, доброе утро. Ты птичек ждешь, да? Ты ждешь птичек? А когда они прилетят, ты не знаешь?
Мы еще пока ничего не принесли тебе. Подожди, дорогуша. Просто с нами познакомиться, поздороваться, да? Уйди, господи. А вот это вот что за такой красавец идет сюда? О, что это за красивый? Вот это красавец. Нифига себе рога. Ням-ням-ням. Прям Ой. Класс. Красивые. Новогодняя сервировка у нас тут, как приятно. Еще и подарок какой-то. Что за подарок? Это нам нигде такого не дарят. О, ничего себе, класс! Это правда нам подарок? Нам очень приятно. В твоем тесте ДНК какие национальности едят? Я не знаю. Из неожиданности могут быть русские. Например, неожиданно согласен. Я и пригласили, потому что это очень интересно в этом разбираться. Все, давайте. Казалось бы, можно начинать, но... Скажи мне, пожалуйста, ты был пьяный, все умное. Давай спецсервис. Посмотри, много слабого маринада и посыпать. Типа, можно бесконечно перечислять. Еще когда функция мне кажется, это вне темы, просто шерсть. Или это полоски на коже, мне кажется, на шерсть. Белую ли кто-то сделал? Когда говядина будет дороже, когда корову будут беречь. Ой, класс. И они дозаправляют, пускай уже можно спокойно лететь. Блин, должно стать либо больше коров, либо меньше. Я что, еще пару? Давай еще готовы? Давай. Так, стоп, мы должны вручить... Давай, да, кого-нибудь сегодня